Заблукав якось в ночи солдат с блокпоста. Идет, значит, и кричит. Ребята, сержант, товарищ прапорщик, товарищ капитан, ну кто-нибудь. Тут дивится, опа, вогники у куща горят. И якось это все дуже неприемно на чьи-то схоже. Ну, то солдат, звісно, злякався, примовк. А из кущев тут бац, голос на люске. что «На серед ночи шумишь, спать не даешь. Солдат ясно речь, учебу ты ты одразу наподив, але бекає. Извините, я тут э, это заблудился, как бы. Вот кричу, О, -то, может, тут... товарищи мои услышат. А тварюка скучив в Да. Не, товарищи не почуют. Вот я почу. Только тебе, яка с того користь. Вечера ты моя. Ой-ой-ой, хоть суточки. Ты смешно взялся. так долоню да за... Блять, этот поржал и потом говорит, не смешно, чуешь?